Все, что мое, ко мне. Все, что чужое, прочь. Все, что забрали у меня, возвращаю в чистом виде, здесь и сейчас. Чужое зло — назад. Чужая зависть — назад. Чужое проклятие — назад. Пусть вернется по справедливости, кому принадлежит. Мое при мне, моя энергия со мной, моя сила со мной, моя удача со мной, мое благополучие со мной, отныне и навсегда, как сказано, так и будет.